Дня, когда состоится акция под названием Создай себя сам и подростки ждали с особым нетерпением. Ведь вопрос трудоустройства для станичников в последнее время стоит особенно остро, и тем более для тех, кто еще только начинает искать ориентиры своей профессиональной деятельности. В вашем возрасте это очень важно, чтобы можно было сориентироваться на рынке труда, определить себя в жизни, чтобы можно было приносить как пользу обществу, в котором мы живем, так и, скажем так, получать те денежные средства, которые необходимы вам для жизни. Оказать консультативную помощь подросткам в станицу Юсенскую приехали специалисты разных направлений. Это и профориентанты, и психологи, и представители образования и здравоохранения. И вместе с ребятами они затронули большой пласт интересующих молодежь вопросов, начиная, собственно, с самой профориентации, которую проводили с помощью мобильного центра занятости и бланкового тестирования, и заканчивая разъяснением действующего законодательства, направленного на улучшение жизни молодых специалистов. Есть программа такая, подразумевает собой выплаты в размере 70% от расчетной стоимости жилья на приобретение строительства для сельской местности. Ты можешь участвовать как молодой специалист. Помочь подросткам найти именно ту сферу, в которой находятся их интересы, пожалуй, основная цель, которую преследовали организаторы акции. Однако не меньше внимания они уделили и тем, кому еще рано думать о постоянном заработке. Помимо 22-го профессионального училища в Весенском поселении еще две общеобразовательные школы. И многих их учеников отличает готовность провести летние каникулы не только с пользой для ума и тела, но и для собственного кошелька. Нашей целью было рассказать ребятам, как провести лето? Как организовать свой досуг? где можно поработать летом, как решить вопросы жизнеустройства. О каких-либо конкретных результатах акции говорить пока рано. Но то, что ими уже стали десятки пройденных тестов на профориентацию, заполненных анкет на трудоустройство, да и просто розданных брошюр и проспектов – неоспоримый факт. И абсолютно точно, что со временем эта работа возымеет куда больше успех. Ведь Ясенко – не единственная станица, куда устремились разнопрофильные специалисты под предводительством Ейского центра занятости населения.